Кто под Новый год больше за всех чакает судов? Конечно, дети. Широк доброшенных десятших акций с виншованиями и подарунками прошли у города над Богом. На первые дни новогодних свят у детей с особливостями развития повиншивал территориальный центр социального обслуживания населения и Белорусский Республиканский Союз Молоди. Маленькие бросталчане с обмежованными физическими махчимостями с радостью сустракали Деда Мороза и Снягурку в своем доме, пели песни и рассказывали верши. Миновито им так не хапая уваги и здоровья, яких и пожадали организаторы акции «Цуды под Новый год». Мы поздравляем детей, инвалидов, которые, в общем-то, по своему состоянию не могут куда-то пойти. Мы идем к ним. Поздравляем их, естественно, на безвозмездной основе от нашей работы. Но вообще мы планируем оказывать эту акцию всем желающим. На сегодняшний день, конечно, наше государство оно социально ориентировано. И если не мы, то кто тогда будет заниматься оказанием помощи ребятам, которые находятся в таком социальном положении. Естественно, Белорусский республиканский союз молодежи не может находиться в стороне от такого рода мероприятий. Еще одна доброчинная акция «Белая Русь детям» прошла в областном центре. По помешкании Державного технического университета собрались школьники, члены буйнейших громадской организации «Белая Русь». Одночасово с Брестской такие же акции проходили у Пинску и Барановичах. Мы сюда пригласили детей из многодетных, малообеспеченных семей, одаренных деток, для того, чтобы окунуть их в праздник, окунуть их в Новый год, поздравить, увидеть их сияющие радостью глаза. Это всегда приятно. Для хлопца у девчат накрыли солодкие столы и подрактовали святочную программу, сделали фокусами и радовали новогодними подарунками. А лепший подарунок для дорослых, конечно, детячий смех и усмешки. Мирослава Маньковская, Мария Вершорка, Техрана Копян. Областные новины. Брест.